предыдущей передаче вы смотрели. L'état de déchéance. L'humanité est en déchéance. Итак, мы с вами уже обсудили то, что сейчас человечество находится в отступничестве. L'humanité a failli Человечество пало. à sa responsabilité. Человечество не справилось со своей ответственностью. L'humanité a chuté. Человечество пало. Le système humain est corrompu, Человеческая система извращена, guidé par Satan et ses démons. потому что она под правлением сатаны и его демонов. Dieu avait averti l'humanité. Dieu avait averti l'humanité. Господь хочет, чтобы человечество пришло к поклонению Ему. Malheur à la terre et à la mer, car le diable est descendu vers vous, animé d'une grande colère. И зная, что эти суды предусмотрены, он обращал внимание человечества на это время, что будут глады, моры, войны. Он хочет, чтобы люди обратили на это внимание. Chaque période, И каждый период, l'humanité a failli. каждый период, к сожалению, человечество Chaque падало. système И каждая est система corrompu. была извращена. Premier, c'est le jugement de l'Église. Итак, первый суд – это суд C'est pourquoi il y церкви. a deux événements. Есть два события. Il y a l'enlèvement Есть et il восхищение, y a l'avènement. и есть приход Иисуса À Христа. l'enlèvement, on Восхищение. ne voit pas le Seigneur. C'est nous qui le voyons, mais le monde ne va pas le voir. Мы увидим Господа, но мир Его не увидит. Mais on constate que les chrétiens ont disparu dans les sociétés. Но Partout, по всему partout, миру, partout. по всему на предприятиях, по всему миру будет видно, что христиане просто исчезают. La secrétaire est en train d'expliquer quelque chose à son patron. Например, представьте ситуацию. Секретарь что-то объясняет своему боссу. elle est chrétienne И она христианка, et le patron est païen. а ее босс язычник. La trompette sonne, Труба звенит, la secrétaire disparaît. и секретарша Il исчезла. y aura des disparitions des saints partout. И Partout dans le monde entier. по всему миру люди будут просто исчезать. C'est en ce moment-là, И именно в этот les момент, hommes ont commencé à se frapper la poitrine. и в этот момент люди будут как бы ударять себя в грудь. Au jugement de l'Église, le monde prendra conscience que Jésus est Jésus. И именно в это время все-таки мир узнает, что Иисус есть Господь. L'événement qu'on attend actuellement, c'est l'enlèvement. То есть мы с вами ожидаем восхищения церкви. Personne ne connaît ni le jour, ni l'heure, Никто не знает ни времени, ни дня, ni la date. ни дня, ни Mais даты. après l'enlèvement Но после восхищения de l'Église, церкви, ceux qui vont rester sur la terre avec tous les autres hommes, все, кто останется на земле со Ils vont- всеми людьми, ils vont connaître l'ampleur de des difficultés créées par Satan et le système satanique. они узнают весь тот ужас сатанинской системы и сатаны в это время. И это будет просто пик этого ужаса. C'est là que l'homme du péché sera connu. И именно здесь будет раскрыт человек греха. Un frère m'a dit hier, mais l'homme du péché, est-ce qu'il vient de Russie ou d'Amérique ou bien d'Europe? Il vient d'où? И меня вот недавно спросили, откуда этот человек придет. Он придет с России, он придет с Запада. Откуда он придет? Satan n'est pas bête. Сатана – это не зверь. Il ne va pas prendre dans le paganisme. Non. Он не будет брать кого-то из язычников. Il va prendre parmi Israël. Он возьмет кого-то из Израиля. То есть сатана не глупый. Он возьмет кого-то из Израиля. Pourquoi? Почему? Qui a mis en place les Illuminati? Кто Qui sont les поставил, maîtres du monde, qui gouvernent et qui mettent tous les systèmes démoniaques. Qui a mis en place? кто поставил во главу иллюминатов, которые сейчас господствуют над мировой системой? Кто? C'est les Juifs. Иудеи. Qui a mis en place la franc-maçonnerie? Кто поставил над многими предприятиями, кто поставил главенствовать масонство? C'est les Juifs. Иудеи.
Quand vous regardez sur le dollar, Когда вы посмотрите на доллар, il y a la pyramide. там есть пирамида. Qui gouverne tout ça, les binettes brites et tout ça? C'est les juifs. Кто руководит этой всей пирамидой? Иудеи. Qui a crucifié Jésus? Кто распял Христа? C'est les juifs. Иудеи. Pourquoi il y a deux Israël? Почему есть два Израиля? Il y a Israël qui appartient à Dieu et il y a Israël qui appartient à Satan. Израиль, который принадлежит Богу, и Израиль, который принадлежит сатане. Il y a deux églises. Есть две Il церкви. y a l'église de Satan et l'église de Jésus-Christ. Есть церковь Иисуса Христа и церковь сатаны. Il y a deux mondes. Есть два мира. Le monde qui appartient à Dieu et le monde qui appartient à Satan. Мир, который принадлежит Иисусу Христу, и мир, который принадлежит сатане. Au temps de Noé, Во времена quand Ноя, Dieu va détruire la terre par l'eau, когда Господь собирался уничтожить землю il y через avait потоп, il y avait les deux mondes. было тоже два мира. Les enfants de Caïn qui étaient livrés à Satan Дети Каина, которые были отданы сатане, et les enfants de Seth qui adoraient Dieu. и дети Сифа, которые поклонялись Богу. Et les enfants de Seth qui adoraient Dieu étaient appelés fils de Dieu. И дети Сифа, которые поклонялись Богу, их называли сыновья Божьи. Et les enfants de Caïn étaient appelés fils du diable. А сыновья Каина, их называли сыновьями Et il y дьявола. avait conflit spirituel entre les deux mondes. И был конфликт между двумя мирами. Malheureusement, К сожалению, les enfants de Satan ont eu la victoire sur les enfants de Dieu. дети сатаны победили детей Божьих. Dieu était obligé de juger. И вновь Господь был обязан Et il судить. dit, mon esprit ne restera pas à toujours dans l'homme. Он сказал, что недолго моему духу быть L'homme est поругаемым. devenu charnel. Господь, человек стал плотским. Je limite son temps à 120 ans. И я ограничу продолжительность его жизни до 120 лет. Et il dit à Noé, И он сказал Ною: toi et ta famille, ты, твоя семья, vous m'adorez, вы мне поклоняетесь, je vous choisis. я избрал вас. Il faut construire un bateau, un moyen de salut. Нужно построить ковчег, чтобы вы спаслись. Et Noé a construit le bateau pendant 120 ans. И Ной строил ковчег на протяжении 120 лет. L'entreprise a pris 120 ans. То есть это предприятие заняло 120 лет. Quand c'était fini, Когда это закончилось, il est rentré. он вошел. Dieu a fait venir vers lui les animaux double paire, double paire, double paire, double paire. К нему приходили животные по парам, по парам, по парам. C'est pas lui qui est allé chercher les animaux. Он сам не ходил и не искал животных. C'est Dieu qui a envoyé les animaux vers Noé. Это Господь направлял животных к Ною. Ils sont rentrés. Они вошли, C'est Dieu qui a fermé la porte du bateau. и это Господь закрыл двери ковчега. Et Dieu a détruit l'humanité. И Господь затем уничтожил Et человечество. Jésus a dit, И Иисус говорит: ce qui arriva du temps de Noé arrivera de la même façon à cette génération. то, что происходило во времена Ноя, то будет происходить с этим C'est поколением. pourquoi aujourd'hui, Вот почему сегодня les enfants de Dieu que vous êtes, que nous sommes, дети Божьи, которыми мы с вами nous sommes являемся, combattus par les enfants du monde, du diable, на нас влияют дети сатаны, les дети gouvernements дьявола. du monde, les gouvernements du monde, И мировое правительство, que Satan contrôle, которое контролирует сатана, sont contre l'église de Jésus-Christ. это правительство против церкви Иисуса Ils Христа. vont tout faire pour nous empêcher de parler, de Я prêcher. не буду делать все возможное, чтобы препятствовать нам проповедовать Это и говорить это- истину. De plus en plus difficile. И будет еще хуже и хуже, сложнее и pourquoi- сложнее. C'est pourquoi, Вот почему pour notre dernier temps, в это последнее время le Seigneur dit, Иисус говорит: il va juger d'abord les nations. Он будет судить нации. Quoi, quand on a vu aussi, on a glorifié Jésus, Поэтому, когда Иисус был les прославлен anges на l'ont небесах, glorifié, и когда ангелы ему il est поклонялись, rentré dans sa gloire, он вернулся в свою славу, il est assis avec le Père sur le trône, и он воссел вместе с Отцом на троне. alors le jugement commence. Именно в это время начинается также суд. Et depuis longtemps, И на протяжении долгого времени, le jugement a commencé. Vous allez voir. суд будет длиться.
Le premier groupe de jugement, И первая группа on судов, appelle ça le sceau. мы называем эту группу печати. Il y a les livres qui sont écrits par rapport à ça pour juger les hommes, И в книге Откровений написано об этом. pour juger l'humanité. И все эти печати Il y a даны il y a для le livre de человечества. vie de l'agneau, Есть книга Агнца, où les noms de ceux qui sont sauvés sont écrits. то есть книга Агнца, или другими словами, книга жизни, где Mais наши с вами il имена y a l'autre записаны. livre Но есть другая où il y a книга, toutes les sentences. где есть все приговоры. Et ces livres-là sont scellés. И эта книга запечатана. Et chaque fois, Dieu donne l'ordre. И каждый раз Господь дает распоряжение. Un sceau est ouvert И печать открывается, et le jugement commence. и начинается суд. C'est ce que nous allons voir. Это то, что мы с вами Il увидим. y en a 21 21 суд avant la guerre d'Armageddon. перед войной Армагеддон. Ça va se terminer par la guerre d'Armageddon. Все закончится войной Армагеддон. Vous allez voir votre Bible. И вы увидите в своих Nous sommes des Библиях. pasteurs, il faut qu'on informe l'Église, qu'on forme l'Église. И мы, как пастора, мы должны самим обучаться и обучать других. Alors, il est dit, au regard de la rigueur de cette sentence, le Seigneur avertit son peuple en mettant en relief les tragiques conséquences auxquelles les impies seront soumis. Ввиду строгости этого изречения Господь наставляет свой народ, подчеркивая трагические последствия, которым будут подвергнуты нечестивые. Dans son amour pour l'humanité, l'Éternel Dieu encourage les croyants à persévérer dans leur engagement et ce, en dépit de la séduction des temps contemporains. Из-за своей любви к человечеству Господь Бог призывает верующих хранить себя в вере и том учении, которым они были научены. Selon les prophéties, la fin de cette génération sera marquée par une intervention divine sur l'humanité par 21 jugements, comme je vous l'ai dit. Согласно пророчествам, конец этого поколения будет отмечен божественным вмешательством в виде 21 суда, которые обрушатся на человечество. Ce sont ces 21 jugements qui vont introduire le retour glorieux de Jésus-Christ, notre Dieu et Seigneur. И именно этот 21 суд ознаменует славное возвращение Иисуса Христа. Quels sont donc ces 21 jugements? Итак, что это за 21 суд Божий? Il y a le jugement des 7 sceaux. Есть суд 7 печатей. Le sceau, c'est le cachet. То есть печать. Toute nation a le sceau. У всех наций есть печать. Dans une nation, il y a un ministère qu'on dit garde des sceaux, celui qui garde le sceau de la nation. В каждой стране есть министерство, которые как бы занимаются документацией, официальной документацией. Именно там хранятся официальные печати. Et dans notre royaume, le Seigneur a un sceau. И в нашем царстве эта печать также есть, и она есть у Бога. C'est pourquoi il y a le jugement des sceaux d'abord. Вот почему сначала суд печатей. Qu'est-ce que c'est? Что это такое? Il nous est vivement conseillé par les Saintes Écritures de savoir compter nos jours. Священное Писание рекомендует нам научиться исчислять дни наши. De savoir attendre le glorieux retour de notre Seigneur sur terre en observant les signes qui précéderont son retour qui mettra fin au gouvernement humain. Священное Писание рекомендует нам ожидать славное возвращение Господа Иисуса Христа на землю, наблюдая знамения, которые будут предшествовать и которые положат конец правлению человеческому. Comme je vous l'avais dit en l'introduction, Christ, notre Dieu, reprendra tout en main avant le renouvellement de toutes choses. Мы уже говорили с вами в видении, что Господь вернет себе власть, и затем последует обновление всего. Les événements de la fin constituent des signes qui marqueront l'humanité et l'univers entier. И будут происходить определенные знамения, чудеса и знамения, которые повлияют на все человечество. Comme je vous l'ai dit, ces événements sont révélés dans l'Apocalypse. Le chapitre 6 précise la prophétie du Seigneur Jésus en Matthieu au chapitre 24.
Эти события, описанные в Откровениях, 6 глава, уточняют пророчество Господа Иисуса Христа, о котором шла речь в Матфея, 24 глава. Dans l'évangile selon Matthieu, Евангелие Матфея, les prophéties du Seigneur sont rapportées par rapport à la fin des temps. когда мы читаем Евангелие от Матфея, пророчества, которые дает Иисус Христос, Et le они Seigneur- относятся к концу времен. Le Seigneur a révélé toute l'explication à l'apôtre Jean. И Господь дал полностью объяснение этим пророчествам Pour que- апостолу Иоанну, Pour que l'Église soit avertie et l'humanité aussi soit informée et avertie. чтобы церковь, но также и человечество смогли быть проинформированы и знали, что будет происходить. C'est ce que Christ révèle à nouveau, comme l'a dit à l'apôtre Jean, de manière plus détaillée. Это то, что Христос открывает вновь апостолу Иоанну более детально. Vous voyez, l'Ancien Testament parle, par exemple, un temps des temps et la moitié d'un temps. И в Daniel dit, В un Даниилу temps, написано, Dieu révèle à Daniel, c'est un temps des temps et la moitié d'un temps. что это время Des времени temps. и половина времени. Et la moitié d'un temps. Un temps, Время c'est un an. – это 1 год. Des temps, c'est 2 ans. Времена – это 2 La года. moitié d'un temps, c'est demi. Ça fait 3 И ans половина et demi. времени – это значит полтора. Il y aura 3 ans et demi, 2 fois, ça fait 7 ans. То есть получается, всего получается 3 Après с половиной l'enlèvement. года, умножить на 2 будет 7 лет. Après le jugement de l'Église, après l'enlèvement, И после того, как церковь будет вознесена, il и ne, после restera суда que 7 ans. будет 7 лет. Mais Останется всего лишь avant 7 лет. l'enlèvement, il y aura aussi des problèmes, des difficultés sérieuses. Avant l'enlèvement. Перед тем, как церковь будет восхищена, Il y у aura нее des будут проблемы, difficultés sérieuses. у нее будут трудности. L'Église aura des problèmes de communication de l'Évangile. У церкви будут проблемы с донесением Евангелия. Les gens seront incrédules, Люди будут находиться в неверии. idolâtres. Они будут поклоняться, в C'est-à-dire, идолопоклонстве. l'idolâtrie ici, c'est matérialiste. Они будут больше гнаться за материальным. Et ils vont persécuter même les chrétiens. И они будут преследовать христиан. Et beaucoup vont fermer leur oreille à l'évangile. И многие закроют свои уши от C'est pourquoi Евангелия. il y aura la séduction partout dans le monde. Вот почему везде будет соблазн по C'est всему pourquoi миру. Jésus a dit, il faut qu'il abrège le temps. Sinon, les élus même seraient séduits. Вот почему Иисус сказал, нужно, чтобы я сократил эти дни. Maintenant, regardez Matthieu. Давайте Dans посмотрим. Matthieu Матфея. 24, verset 5. Матфея, 24 глава, 5 стих. Matthieu 24, verset 5, c'est la séduction. Здесь речь идет о соблазне, Et dans Apocalypse 6, 1 à 2, искушении. le premier saut, c'est la séduction. И в Откровениях, 6 глава, там первая печать, речь идет об искушении. Dans Matthieu 24, 6 à 7, c'est la guerre. В Матфея, 24 глава, 6-7 стихи, речь идет о войне. Le deuxième saut, Apocalypse 6, 3 à 4, c'est la guerre. И в Откровениях, как подтверждение Матфею, 6 глава, 3-4 стихи, там, где речь идет о второй печати, и речь идет о войне. Matthieu 24, verset 7, c'est la famine. Матфея, 24 глава, 7 стих, речь идет о гладах. Le troisième saut, Третья печать, Apocalypse 6, 5 à 6, c'est la famine. о которой речь идет в Откровениях, 6 глава. Matthieu 24, 7 à 9, Матфея, 24 глава, 7, c'est la 9 стих. mortalité partout dans le monde. Речь идет о смертях по всему миру. Le quatrième saut, dans Apocalypse 6, 7 à 8, c'est la mortalité. В книге Откровений речь идет о 4 печати, которая также означает смерти. Матфея Откровение, 24. 6 глава. Matthieu 24, Матфея, 24 глава, 9 стих. 9, 10, 10 стих. 16 à 22, 16 по 22 стихи. les martyrs, Речь идет о мучениях. la persécution des vrais chrétiens. Мучение – это значит, что христиане Dans будут гонимы. dans le cinquième saut, И здесь речь идет о 5 печати. Apocalypse 6, 9 à 11, Книга Откровений, 6 C'est les глава, martyrs. 9-11 стихи. Matthieu 24, Матфея, 24 глава. verset 29 à 35, ce que le Seigneur a dit quand il était là,
То, что говорил Иисус Христос, когда Он был il a здесь, révélé en détail à Jean Он детально открыл Иоанну pour la fin des temps. для конца времен. Donc, Matthieu 24, Итак, on continue. Matthieu 24, Матфея, 24 глава, versets 29 à 35. с 29 по 35 C'est стихи. les catastrophes cosmiques, Что же нас ожидает? Космические катастрофы épouvantables, terribles. и ужасы. C'est le 6e sceau. Также об этом речь идет в Dans Откровении, Apocalypse. 6 глава. C'est pourquoi Apocalypse est le sceau des Saintes Écritures. On ne doit pas ajouter, on ne doit pas retrancher. Вот почему написано в книге Откровения, что ничего нельзя добавить к сказанному. C'est un livre clair, simple. Это святая книга, И nous это explique ясная книга. Qui est Dieu? Qui est Jésus? Эта книга объясняет нам, кто есть Бог, кто есть Qu'est-ce que Иисус, l'Église? Quel est son rôle? что такое церковь, Et какова le ее роль. ciel, comment Jésus est glorifié au ciel? Qui est-il là-bas? И также там написано, кто такой Иисус Христос Mais на pour la небесах. fin du gouvernement humain, qu'est-ce qui va se passer? И также написано, что будет происходить в конце времен. Donc, premier saut Итак, dans le jugement, le premier saut. первая печать. Dites-moi, et ceux qui seront Восхищение. enlevés, ceux qui seront И enlevés, все те, которые будут восхищены, ils recevront les récompenses au ciel, они получат свою награду на небесах dans les degrés. по уровням. Maintenant, ceux qui vont rester, А те, кто останется, ils ne seront pas enlevés, которые не будут восхищены, ils vont connaître beaucoup de problèmes avec l'antéchrist sur la terre. у них будет очень много проблем с Антихристом на земле. Donc, veillons. Поэтому нужно Nous бодрствовать, sommes avertis. потому что мы уже знаем, что произойдет. Maintenant, quel est le jugement premier? Итак, какой же самый первый Ouverture du суд? premier saut. И мы открываем первую печать. Мы говорим об открытии первой печати. Il est écrit. C'est un cheval blanc qui apparaît. Появляется белый конь. Oui, il faut lire. Откровение Иоанна, 6 глава, 1-2 стихи. «И я видел, что Агнец снял первую из 7 печатей, и я услышал одно из 4 животных, говорящее как бы громовым голосом: „Иди и смотри“. Я взглянул, и вот конь белый, и на нем всадник, имеющий лук, и дан был ему венец, и вышел он как победоносный, и чтобы победить». Voilà, un cheval blanc. Белый конь, Le cheval blanc. белый конь. Le sceau est ouvert. Была открыта печать, La parole a été donnée. было высвобождено слово, Et il y a une voix de tonnerre. и сильный такой громогласный голос Et прозвучал, un cheval blanc sortit. и появился белый конь. Celui qui le montait avait un arc. Une couronne lui fut donnée et il partit en vainqueur et pour vaincre. И он имел лук, и был дан ему венец, и вышел он как победоносный, чтобы Apocalypse победить. 6, 1 à 2. C'est ce que vous avez vu. Le jour de la vengeance divine se lève sur un coup de tonnerre. День божественного мщения придет как гром. Puis parut un cheval blanc, Потом появится белый конь, représentant la séduction satanique dans toute sa perfidie. который представляет сатанинское искушение во всем своем беззаконии. Dans les Saintes Écritures, le blanc symbolise la pureté. В Священном Писании белое символизирует чистоту. Or, le diable veut toujours persuader ses victimes de la pureté de ses intentions. Между прочим, дьявол всегда хочет убедить своих жертв в чистоте своих намерений. La séduction est son arme favorite et il imite tout ce qui est divin. Искушение – это его любимое оружие, и он имитирует все, что является божественным. C'est l'arc qu'il a, la séduction. Именно лук, который он имеет, это и есть как бы Et vous символ. voyez aujourd'hui la séduction Искушение. dans le monde entier. И вы видите, как сейчас это происходит по всему миру. Le cheval blanc parcourt le monde entier avec son cavalier. И этот конь, он как бы скачет по всему миру Avec со всадником. l'arc pour poignarder les saints et les hommes. И в руках у него лук, чтобы отравлять святых и людей. La séduction est dans le monde entier. И это искушение, которое затрагивает целый мир. Pour l'Église, ça crée l'apostasie.
Pour l'église sacrée, l'apostasie. L'apostasie, c'est Для церкви это состоит апостазию, ни есть такое chrétien, ni понятие. païen. Это означает, апостазия, это означает и не холод, и не горячий. То есть наполовину христианин, наполовину язычник. On pratique le christopaganisme. То есть это такой параллелизм. Христианин, наполовину язычник. Et dans le monde, il y a la séduction. И по всему миру искушение и соблазн. Regardez aujourd'hui. Посмотрите сегодня. Dieu a créé l'homme parfait. Господь создал совершенного Et человека. le diable lui dit, tu n'es pas parfait. А дьявол говорит, ты не идеальный. Et le diable lui montre les charmes. И дьявол шепчет, Un exemple, что c'est ты ça. нехорошо выглядишь, и тебе нужно поменять что-то в своем теле. Regardez aujourd'hui la séduction partout. И смотри, сколько людей меняют себя до неузнаваемости. То есть это искушение, которое по всему миру. L'être humain qui est sacré est dévalué. То есть человеческая ценность уничижена, ценность самого человека как образ и подобие уничижается. Les femmes qui sont sacrées, que Dieu considère sacrées, sont dévaluées. И обесценены женщины. Господь предназначил, чтобы женщина была в обществе, в семье как нечто святое, посвященное Ему. Но сейчас женщина подвергается унижениям. Les hommes sont dévalués. Мужчины уничижают женщину. L'homme est tombé Человек пал par la séduction в искушение. des richesses, Пал в искушение de la богатствами, gloire. славы. Qu'est-ce qu'on cherche quand on se déguise? On cherche quoi? Когда мы переодеваемся, например, до неузнаваемости, чего мы Les, ищем? les formes extérieures de la piété. То есть внешняя форма благочестия. L'antéchrist et ses astuces se disant Dieu dans sa manifestation visible. Антихрист с его хитростями преподносит C'est себя pourquoi как Христос в видимом déjà, проявлении. l'apôtre Paul disait aux chrétiens de Rome qui étaient exposés à la séduction. И апостол Павел говорил в Римлянах, что есть христиане, которые уже отданы Je сатане. vous en supplie, И он говорит, я умоляю par les вас, compassions de Dieu, милостью Божьей, offrez vos corps comme un sacrifice vivant. отдайте тело свое в жертву живую. Soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence. Обновитесь умом вашим. C'est-à-dire, soyez convertis. Что это означает? Это значит, что вы должны быть наставлены, проинструктированы, обучены. Ne vous conformez pas au monde présent. Не сообразуйтесь с этим миром. Ne vous conformez pas au siècle présent. Не сообразуйтесь с этим миром, с Il этим n'y a que веком. vanité sur vanité. Везде тщеславие и тщеславие. Pour que vous puissiez discerner ce qui est bon, agréable et parfait, ne vous laissez pas séduire. Для того, чтобы вы могли различать, что хорошее, что Dans- плохое, бодрствуйте над тем, чтобы не Dans tous попасть в les domaines de la искушение. vie aujourd'hui, il y a la séduction. Потому что во всех сферах жизни уже есть искушение, соблазн. Les systèmes et modes de contrefaçon de la vie. Подделка системы и способа жизни. Les abominations de la désolation. Мерзость запустения. Les lois de Dieu qui sont changées en perversion Законы Божьи извращены. et l'illusion de paix qui se trouve aujourd'hui dans le monde. И также есть иллюзия мира. On dit paix, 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 il n'y a pas de paix. Говорят мир, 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 но нету мира. C'est la séduction dans le monde entier. В мире сейчас искушение, соблазн. Ça, le premier saut étant ouvert, c'est ce qui arrive. Итак, C'est pourquoi Jésus dit, s'il n'abrège pas le temps, même les élus seront séduits. Il va abréger le temps. вот почему Иисус говорит, что я должен сократить эти времена, они будут настолько тяжелыми, должен сократить, иначе даже избранные не устоят.